Пробуй по прямой быстро пролететь. Вот мой самолет. Я даже резину с собой. А, резинку с собой. Пойдем на самые высокие сугробы. Пойдем. Ага, я сейчас запущу свой самолетик. Попробуй-ка сесть. 1 минута. Я знаю. Ой, Все, я нашла свой. Ух ты. Вау! Далеко улетел, да? Да, Пойдем за ним. высоко. Это Перелети, точно никто не улетел. перелети. Там овраг. Это самолет. Пойдем, Вик. Вернулся. блин, а. Не туда было упал. Да. Чуть-чуть бы не туда, знаешь. Сугроб бы.